най-на-на-най, на-ра-на-най, на-ра-на-на-на-на-най, на-рай-на-най. Если у вас нет донатов, паленка вам не страшна, и с папой не будет драки. Если у вас карточка пуста, карта пуста. Если у вас нет лимонов, то их не отравит Абрам, и внук не уйдет к другому. Если у вас не жил Иван, старуха лежит на кухне, Витек собирает медь. Думайте сами, решайте сами, кидать ли донаты впредь, Если у вас нету Светки, то Глебу вы не страшны. сыпьте тогда нам монетки. Снизу у вас наши реквизиты. Старуха визжит на кухне, Витек собирает медь. Думайте сами, решайте сами, кидать ли донаты впредь. Итак, сегодня, дорогие друзья, Сергей Внук, Руслан Делевич на YouTube-канале Внук Фильм Видео, на моей странице ВК. Провожаем старые, встречаем новые, как всегда. Ждем вас. Всех.